сейчас будет самореклама. Я очень редко в своем аккаунте это показываю. В общем, у меня есть команда, которая организует мероприятие в Москва-Сити. Сегодня здесь придет саксофонист, будет играть живая музыка, кейтеринг уже накрыл стол, угощение. Вот, декор, свечи, вот, кстати, свечи зажжем, выключим свет, будет очень красиво. В общем, многие даже не знают о том, что я этим занимаюсь, поэтому вот сейчас хочу отметить, кому интересно, переходите в этот аккаунт, подписывайтесь, сохраняйте, если вдруг у вас будет какое-то крутое событие, вы будете знать, что вообще-то вы можете обратиться к проверенному человеку. Вот. Кстати, здесь еще есть спальная комната, то есть апарт можно снять на сутки.